Всем привет, с вами Ренни, и мы продолжаем нашу рубрику туториалы по Редстоуну. Да, вот так вот у нас такие дела. Сейчас я вас научу, как делать камин для вашего дома. Так, все, рычаг нам больше не пригодится. Камин для механического дома. Так, как там? Да, вот так вот. Вот так вот. Здесь для красоты. Ставим так. Так, проводим редстоун. Поскольку у нас на датчик не получится положить редстоун, мы направляем сюда и ставим, то есть клацаем на этот блок. Углубляемся вниз на один блок. Ставим редстоун. И на редстоун факел, поскольку опять же мы не можем поставить факел над датчиком, мы ставим на редстоун, и у нас получается вот такая вот картина. Так, сейчас мы это все закроем. Посмотрел, как это делать. Ну, я как бы видео, туториалы другие не смотрю. Я, как вам сказать, смотрю описание в текстовом виде. Так, вот у нас получается. Если у вас дом сделан из дерева, то я думаю, вам стоит это все оградить как-то. Вот у нас получился камин. Такой вот маленький туториал по редстоуну. Да, вот так вот. С вами был Ренни. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, комментируйте. И подписывайтесь на группу Simple Games ВКонтакте.